Телеканал «Жарь» Горыныч приветствует вас, друзья. Ну, жарить будем что? Жарить будем рецепт непрожаренных фактов. Бывают факты специально вот приготовленные говорливыми блогерами. Причем говорливый блогер, такой собирательный образ, термин этот ввел один человек, он делает довольно, ну, такие, очень, очень хорошие печки. Не скажу, кто, чем мне его рекламировать. Он меня не рекламирует. Так вот, один говорливый блогер из Беларуси, я тоже говорливый блогер из Омска. Знаете, даже вот глухонемые, они что же говорят, они там как-то так вот говорят. Причем глухонемые очень интересные люди, очень такие глубокие. Очевидно, вот когда нет возможности вот так вот по-простому что-то тарахтеть, то человек уходит в глубокомыслие. Это очень здорово. Я однажды именно сталкивался с этим сообществом. Я однажды в Омске управлял всеми рынками городскими. Это давно было, но это правда. Вот, и я так имел интересное столкновение. Я вам скажу, что ребята очень такие, как сказать, это как какой-то орден такой. Он не столько военный, не столько криминальный, сколько вот они настолько заботятся о своих, причем реально. Это как государство некоторое. Я удивился даже. Но это не важно. Причем по-настоящему очень интересные люди. Так вот, любые говорливые блогеры отстаивают свои интересы. Я свои, кто-то свои, там еще кто-то. Вы когда-нибудь видели, чтобы кто-то отстаивал чужие интересы? Интересно, что за люди такие? Это, может, вообще не люди, а ангелы какие-то. Так вот, интересный человек. Он такой серьезный, смотрит не моргая, практически. Вот он говорит, что неважно, какая там температура, я с ним согласен, важно количество энергии, которое переносит пар. Вот это вот важно. То есть важно его абсолютная влажность. Да, и его количество. Вот количество произведенной работы. Вот этой вот. Что такое мощность агрегата? Это количество произведенной работы. То есть работа это, ну, все-таки какая-то целенаправленная, нужная нам нужное нам состояние. Вот для банной печки что такое работа? Это прогреть воздух для нужных нам кондиций. Вот слово, опять же, кондиции. Это я одно время критиковал других говорливых блогеров, которые говорили, что есть режимы русской бани. Да? Я, насколько помню, что есть из кодекса, как он там, исправительно-трудовой кодекс, он сейчас как-то по-другому называется. Есть особый режим, строгий, общий и колонии поселения. Вот так скажем. Потом маркетологи переделали, говорят, кондиции. То есть вот дошел до кондиции русской бани. Но русская баня это такое явление, что даже в самой Казани, в столице банного мира, ну, поскольку там столько бань, они такие разные. Вот сами татары говорят, что нет никакой разницы между татарской баней и русской баней. Все это русская баня. Так что чего вот это вот ерунду? Вот она где-то 110 градусов, и как поддадут парку, что там еле выживают. И кому-то это нравится, а кому-то 40-60. И чего вот это вот... Кстати, вот со мной согласился даже Данила, Макар и все его братья Варткела, которые вот... Даже он со мной согласился, он говорит, что... Ну, вот как у него там аллегория, что, дескать, кто-то, каждый думает о себе, что он лучший водитель, наверное, лучший любовник и лучший философ. Вот есть философы разные. Вот я насколько изучал философию, вот у меня там книжки стоят, там вот это, они такие нарисованные, но там 9 книжек натуральных. Я их давным-давно с собой вожу. Когда-то давно у нас в семье чтение было, ну, как по-другому ты ничего не читаешь, как-то странно. О чем с тобой разговаривать? Вот вся вот стенка такая была вот. А потом я какое-то время менял часто квартиры. В Москве трудился, я оптом водкой торговал в начале 90-х. И квартиры съемные надо было часто менять. Это такой способ безопасности был. Ну а как? Вот. И, короче, я таскал за собой кучу книг. А потом что-то их все уменьшалось, я стал выбрасывать ненужные. И вот у меня остались тут, наверное, 9, и там еще на книжной полке штук 20 книжонок, которые действительно нужны. По профессии, ну и так неважно. Так вот, что нам важно в бане? Это нагреть воздух и дать пар. Но пар какой? Вот измерять температуру
пара там, где он образуется, внутри там печки, никакого смысла. Это то же самое, как вот вы купили машину, а вам продавец говорит: а вы знаете, какая у нас температура в двигателе, там, где этот дизель там бабахает вообще? Вы знаете, какая? Не знаете. А она у нас там такая, вот такая по диагонали. А какой смысл вам? Зачем вам нахрен эта диагональ обкакалась? Не надо. В банной печке работа. Задача печки прогреть баню. Ну, желательно самим паром. Поэтому замеры нужно делать пара в противоположном углу от того, что где стоит печка. И причем в динамике, во времени. Ну, когда говорят, термодинамика неравновесна, ну так вот оно так и проявляется. То есть, если пар у вас качественный, перегретый, он в хорошем количестве, вы поддали парку, и у вас этот пар, во-первых, не выпадает в конденсат, ну вот так можно вычислить его абсолютную влажность. Ну, хоть приблизительно, хоть так умозрительно. Потому что физически вот на цифрах абсолютную влажность довольно тяжело вычислить даже приборами. А здесь, пожалуйста, вот ты видишь. У тебя пол, если холодный, если у тебя пар паршивый, он сразу выпал, он там мокрый. А если у тебя пар хороший, то пол у тебя сухой в бане. И он, когда он уходит в печку, удаляясь вот в атмосферу через воздухозаборник специальный такой большой, как я делаю в своих печах. Да, я делаю так в своих печах, и мне тут стыдиться нечего. Все мы что-то творим, но есть реальные успехи. Вот как, допустим, я показываю, что у меня окна в печке, стекла, и бревна прямо перед ними лежат, а стекла не коптятся. А при чем тут пар? Да, это удобство, это ты не вытираешь стекла, да, там, месяцами причем. Люди это замечают, это не вранье. Почему? Потому что там обдув и все такое прочее. Не надув ваших ушей там, про то, что вы победили физику. Вот опять же говорю, включайте голову. Друзья, что вы какие-то вот книжки, вот как говорю, вот нарисованные, есть, даже если вы какое количество прочитали, что-то услышали, какая разница? Вот мне как понравилось, Щедровицкий был один такой методолог, мыслитель такой, советский, российский. Вот он говорил, что есть понимание как таковое, вот ты понял, а потом есть понимание как применение. Если ты не можешь это применять, то что тебе вот эта вот температура пара где-то там в каменке, в топке практически, защенуть туда щуп. Какой смысл? Я вот показывал в ролике, да, что какая температура горения водорода? Зачем вам в бане водородная горелка? Нет. И вот та печка, которая показывала, что мы можем поджечь воду, она прошла вот все возможные тяжелейшие испытания. Я повторюсь, мы ее отправляли в Новосибирск, Федеральный центр стандартизации и метрологии. И глава лаборатории рассказывал мне, фирма была такая Ротек. Я не знаю, есть ли она сейчас, скорее всего нет. Они привезли на машине к ним в лабораторию эту печку и с борта сбросили, представляете? Там газончик, что ли, или что, или газель какая-то была, ну, неважно. Ну, короче, с борта прям сбросили на землю. А у нее заливная чаша, вот такая приемная чаша для воды. Там сварка оторвалась, но они там у себя приварили ее, поставили. Короче, печка вот в реально боевых условиях побывала. Поэтому она и работает до сих пор. Вот с 1 сентября 2015 года она работает в Сергиевом Посаде у Рогожникова Николая Валентиновича. Я не знаю, как будут работать вот те печки, которые победили физику с 50 килограммов камней. Как они там победили, я не знаю. В моей печке работает 4-й год. Печка работает Верхняя Пышма, пригород Екатеринбурга. Мы туда сделали, потоковая общественная баня каждый божий день. Шпарить, я вам скажу, на 4-м году мы им сделали новую. Но она до сих пор работает. Вот та старая до сих пор работает. Там кое-что уже, конечно, так не очень. Но, как вам сказать, бабушки, можно сказать, что она девушка, но так долго не живут. Вот. А она работает до сих пор. Работает даже при выходе из строя 40% тенов. Вот. Езжайте в Верхнюю Пышму, посмотрите. Кстати, в Твери, улица Есенина, дом 1. Не помню, как там этот пригород называется. Там, вот там называется банный комплекс «Новые термы». Комплекс шикарный. Ребята, я вам честно скажу,
там вот маркетинговые программы, я там не имею никакого отношения к этому, там коллектив, вот который запускает эту баню, ну, у них, они сеть собираются делать по всей стране, у них такие классные находки, наработки, как они людей туда заманивают и удерживают, ну, это просто чудо. Вот посмотрите, у них есть страничка в Телеграме, и ВКонтакте у них там группа есть. Очень здорово. И интерьерные решения, и все такое прочее. Посмотрите, достойные очень. Вот, и я горд, что там вот 4 печки мы им сделали. Разные. Там, они логотипы мои посрезали, ну, что делать. Да, да, такова жизнь. Вот так. Ну, там есть вот в женской бане, в мужской, в общей и в индивидуальной, там вот мои печки электрические. Ну, я слышал даже там от людей сбоку, ну, от посетителей, что вроде довольны все. Вот. Ну, дальше будем смотреть. Итак, еще в Екатеринбург мы сейчас делаем другие бани, еще поют печки. Так что, друзья, обращайтесь, сделаем и вам. Так вот, главное, не вот эта рекламная пауза, а главное именно понимание как таковое. Вот причем тут Щедровицкий, да вот при том самом, вот он как раз этого и добивался, чтобы люди понимали и применяли то, что они поняли. И вот здесь вот как раз вот можно и осознать, что температура и энергия – это вообще разные явления. Температура – это локальное состояние какой-то поверхности, какого-то там, ну, того же пламени, или там, допустим, твердого тела, или там жидкости. Это соприкосновение приборчика вот с каким-то локализованным местом. Вот именно в это время. Все. Вот. А энергия это сила изменений. Это изменение пространства во времени. Вот она и есть, эта самая термодинамика. И нам важно вот понимание, печка какую делает работу. Пар вышел, и самим паром прогревается парная. Но конвекция очень-очень нужна. Очень нужна. Без конвекции грустно, честно вам скажу. Вот. И вот тут важен способ измерений. И вот обратите внимание, вот кто любит спорить, вот знаете, вот люди, вот, которые вот зубрилы вот такие вот. Вот человек зазубрил что-то, вот и все вот это. В Википедии написано там горящими буквами написано. И он уже патрон в патронник досылает, что говорит, я тебя пристрелю сейчас, что вот написано в Википедии. Вот есть такие говорливые блогеры, упертые, блин. И вот способ измерений разный. Энергию почему-то не так меряют, как температуру. Почему? Ну, сами вот задайте себе вопрос. Простой, примитивный такой. Глядишь, что-то может и ответ какой-то придет. Вот. И цель измерений какая? Говорят детям, которые вообще ничего не понимают, им в попу градусник вставляют. Вот не вставляйте себе градусник в попу. Измеряйте противоположный угол от печки. Вот вы поддали парку. Если у вас пар хороший, и важно количество этого пара. Но есть любители, поэтому вот говорю, что каждый говорливый блогер, в том числе мы все защищаем свои интересы. Если кто-то защищает чужие интересы, это вранье. Он это делает за деньги, либо там какой-то другой, но все равно личный интерес есть. На то это и интерес. Ну, по-русски вот есть другой термин, который называется любопытство. Тебе любопытать, да, любо быть, любопытство. А это интерес. Интерес. Ну вот вам и разница к пониманию. Вечная память Щедровицкому старшему. Так вот, вот цель вот этих измерений и применение какое? Если мы просто берем, ставим на трубный пароиспаритель, ну вот как ППШ, пароперегреватель Шмырина. То есть стоит бак, там водичка закипела, а дальше она по такому змеевику идет вокруг трубы и потихонечку вот такая выходит по постоянно парогенерация. Уже, слава богу, уже хорошо. Ну вот мне нравится вот такое подражание огромным русским кирпичным печкам, где вот ты дал, и она такая, и она тебе сразу делает. И ты можешь залпом вентиляцию сделать, проветрить все нафиг. Заместить, открыв окно, открыв дверь, заместить весь воздух на сухой, на новый, на свежий, хороший для дыхания, закрыть все двери, чтобы воздух был в этот момент, ну, примерно все равно
все равно относительно обездвижен, и тогда ты получаешь пирог пара. Ты поддал парку, и тогда он долго висит пирогом, и ты можешь брать его оттуда опахалом, веником, да чем угодно, а можешь вообще не брать. В лёжку лежать и все, вот как ребята вот в этом в Сергиевом Посаде делают с 15 года, вот с той самой печкой, которую доблестная фирма Ротек в Новосибирск привезла и сбросила с борта, а она все равно работает. Вот так. Так что, друзья, зачем нам это все? Для того, чтобы получать здоровье, радость и наслаждение. И вот для того, чтобы это у вас было, вот дальше у меня будет серия роликов, некоторая серия, про новинки, которые мы будем делать. Вот в следующем 24 году будут у нас прикупельные камины, которые греют вам воздух. Для чего это потом расскажу. Они могут и водичку греть. И они могут сушить у вас воздух в бане. Именно так. Вот мы в Москве сделали, в Подмосковье. Очень удачный проект, красивый, дорогой. Сейчас упрощаем. Упрощаем. И будет вот, вы представьте, ситуация называется Новый год. Дед Мороз где-то пролетает там на оленях, ну или на собаках, на хасках, на лайках пролетает мимо вас. Вы такие с шампанским, с девушкой, ну, с женой, неважно. Да хоть с дедушкой, какая разница. У вас все хорошо, перед вами камин, вы в купели, да, вы видите огонь, снег идет, а вам не холодно. Со всех сторон на вас дует теплый, прекрасный воздух, бесшумно дует. Представляете, вы в воде, перед вами огонь, камин. Вот так. Так что вот такие вещи я делал и теперь буду делать с помощью одного мощного изготовителя купелей. Вот так. Ну и другие изготовители бассейнов и купелей могут присоединяться. Это у нас серия, и они вот уже на выходе 12 таких штучек. Скоро они появятся. Вот так. Пока цена молчу, и видео будет, увидите. Это где-то будет в феврале месяце. Вот так. Увы, так просто быстро все не получается. Вот. Быстро можно только засунуть термопару в глубину под камни и сказать, у меня температура пара такая поднялась. Так вот, что мы еще будем делать? Барбекюшницы. Готовая барбекюшница. Ну, там эта барбекюшница может стоять внутри дома. И шашлык-машлык готовить. Она может работать отопительной печкой и может работать камином. Поскольку она сделана как термос, вы можете даже летом, ну, бывает, знаете как, вот в той же Москве, в Подмосковье бывают такие вечера прохладные. Бывает иногда случается, что думаешь, затопил бы я сейчас каминчик. Вот. И там можно будет делать как раз на нашу любимую опцию газодровяную. То есть даже сырые дрова вы можете там сжигать. Или, допустим, просто у вас газ потихонечку горит, красиво. Так, вот, надо вам дровишек, бросили дровинку. Вот так. И это нормально. И вот эти вот самые гибридные печки, газодровяные, электродровяные, электродровяные будем дальше делать и будем развивать. Там идей куча еще шикарных, как это все усилить. Более того, вот та тема двусторонний камин, когда и со стороны парной, со стороны комнаты отдыха у вас стекла двойные. Так я делаю давно. С 19 года. Вот Вячеслав Устюгов не даст соврать. В Омске мы такую одну баньку делали. Да, самую первую мы делали печку Дракар, я называл. По-моему, как раз в 19 году. Есть ролик на канале. Двойные стекла, вещь шикарная. Еще я кое-что придумал. Принудительный надув, и там еще, короче, вот летом даже жара, вы можете дома использовать камин, а у вас жарко не будет. Почему? Есть некоторые наработочки, все рассказывать не буду, пока не получим патент, потому что надо патентовать. Вот многие вещи патентовать нет никакого смысла. Там полезная модель, ты платишь кучу денег патентоводам, патентоведам, потому что самому заниматься там, ну, короче, это не перспективно. Времени тратится прорва, толку никакого. Кто-нибудь возьмет, сбоку бантик прикрутит и что ты с ним сделаешь? Те же времена прошли, когда людей к ответу призывали по-любому. А теперь вот так вот. И вот как есть, так есть. Так что теперь смотрите, что мы делаем. Мы берем, делаем интересные стекла, которые даже летом не будут, вот будете прямо перед камином сидеть, а вас обжигать не будет.
Кто не верит, езжайте в Пушкин и проверьте на улицу Добролюбова, 18. Там заезд с Лесной 10. Вот так лучше. Это где станция электричек. Вот туда езжайте. Там работают две печки абсолютно разных. Там стекла двойные. И стекла как со стороны парной, так и со стороны комнаты отдыха двойные. И там уже интересно. Я еще кое-что придумал. Еще шикарно. Вообще не будут греться вообще ничего. Почему двойные стекла со стороны парной хорошо? Они так безопаснее. Так безопаснее. Факт. Мало ли что может произойти. А так лучше. Но самая главная такая штука. Вот я давно искал партнера на это. Не мог найти для реализации проекта такой новый банный терем. Это такой банный дом, там и жить можно, и париться можно. И он небольшой, и он очень оригинальный. Технология Post&Beam совмещена вот с нашей супер-пупер чудо печкой, которая делает все. Вентиляцию, обогрев, нагрев воды, все, что хочешь. И камин, само собой, двусторонний, и там можно жарить мясо. А почему нет? Вот я не один раз сталкивался, когда человек говорит, как это в камине жарить мясо? Нет, это какое-то святотатство. Да какое святотатство? Вы дверку подняли вверх, она у вас вверх там спряталась, жир никуда не летит. Ну, вот курицу или там что-то жирное, свинину, не надо что-то такое, там, халяль какой-то делать. То есть говядину нежирную, ну, так, чтобы не капало. Да даже пусть капает. Я же делаю такие печки, от которых дым к вам не идет в комнату отдыха. Это же правда. Причем давно так делаю. Там, я не помню, с каких, там, с 15-го года показываю прям, что открываешь дверку, дым не идет к вам. Вот делаю такие печки. Это же правда. Вот. И вы там, пожалуйста, какое святотатство? Вы распарились, вышли, у вас шикарные угли. А что, пропадать что ли будут просто так? И причем мои заказчики так делают. В Химках один инженер, такой, почему инженер, он работал в компании Технониколь. Вот, про пир он там все знает, этот утеплитель. И еще там один человек, это сами люди делали. И я так тоже делал, и показывал это не один раз. Берешь, жаришь, там, а как, тоже есть разные вариации. Можно плиту поставить чугунную, можно туда решеточку сделать, можно разноуровневые такие, как для мангалов сделать. Полочки, вот берем и делаем. Так что, друзья, смотрите, и вы увидите, невероятно. Бревна по углам, бревна, которые все стягивают, а вокруг что-то такое. Это интрига. Смотрите дальше, и вы увидите. И будет вам хорошо. Вот. Вот так. И будет вам в бане так классно, что вы закричите: «Славься Боже, я в раю, проживаю жизнь свою». Для этого мы вот это вот все и делаем. Вот так. А так, вот жареные факты, вещь такая, знаете, как сказать, бывает иногда с пригарочкой. Допустим, ну вот я когда вот газодровяную печку свою отправлял в Мценск, в лабораторию на испытания, ну, просил мужиков, которые там работают, инженер, чтобы они ее погоняли, чтобы там, ну, короче, довязались до чего-то. Что там, ну, ошибки нужны, прям, замечания нужны, а как? И, короче, они... Все так нормально, все, слава богу, протокол испытаний есть, все четко зафиксировано, особых замечаний нет, но датчик тяги очень отвратительно работал. И я, короче, переметнулся от доблестной фирмы Теплодар к другой компании, а зря. Рекомендую. Фирма Теплодар делает замечательные горелки, АГГ-40П, и там, впрочем, у них там, ну вот нам больше всего нравится АГГ-40П. Берите. Шикарные горелочки, выдают мощность как надо. Все супер. И доработали они там что-то с этим датчиком тяги. Короче, все шикарно работает. Честь им и хвала. И удача с нами и с ними будет, потому что они делают классные горелочки.